Він дискутував з Олегом Єфремовим, критикував Наталю Гундарєву і знав про театр трішки більше ніж інші. Він був Режисер може знать, знать, знать і знати. По брехту это було б так, а по Станіславському так. А от там по Варпаховському совсем інше. Він всіх знав лично. Сьогодні згадуємо народного артиста України, режисера-інтелектуала Іллю Кобринського. На сцені Дніпропетровського театру імені Горького вистава Афінські вечори». у головній ролі народна артистка України Людмила Вершиніна. Людмила Іванівна в театрі з 15 років. І що, уважаємо? В дні моєї юності серед молоденьких дівок. Було в бальшої моді стрілятися, вішатися, травиться на почує нечесної любви. Вершиніна Мельников Саранчук це покоління майстрів сцени, які обирали професію у важкі повоєнні роки. Ми в погрібах жили, від бамбюшок ховалися з батьками, там, з бабушкою, з мамочкою. Всю там сиділи. Отцы наши воевали, братья наши воевали, и никто с фронта не возвращался. Так было у нас. И папа у меня погиб, и очень у многих детей, которые пришли учиться, были сироты, не было отца. А это в жизни ребенка большая трагедия. На початку 50-х они были еще неповнолетними. Илья Григорьевич пожалел вот этих детей, которые были. Без отцовщины у всех у нас было. И у того погиб папа, у того вообще не было отца. Как-то, понимаете, вот такие дети были. Но все были одаренные. Играли на музыкальных инструментах, кто-то играл на гитаре, пели, танцевали. Какие-то такие были непосредственно интересные люди. Хлопчики та дівчатка, майбутні артисти, що прийшли тоді до Дніпропетровського театрального училища, напевно, ще не усвідомлювали, яка відповідальність лягає на їх тендітні плечі: лікувати душі, понівечені війною, підтримувати, надихати, вказувати дорогу. Високу місію театру вони засвоїли завдяки йому доброму сценічному генію Іллі Григоровичу Кобринському. Ця людина стала для багатьох сучасників більше ніж педагогом, більше ніж режисером. Мы, когда узнали, что у нас будет преподавать... Илья Григорьевич Кобыльский, он был тогда главным режиссером русского театра имени Горького. Конечно, для нас это было радостное событие. Он сделал ну, совершенно необыкновенную семью. Нас было 20 человек. Илья Григорьевич всегда говорил, как ты посодилась, с Юрой, какой ты право имела сказать ему, там, что он такой стихой? Люся, да как ты могла? Боже мой, нет, это, за это наказывать надо. В моем, в моей вот здесь с вами аудитории рождаться должно только добро. Звісно, крим добра, и в режиссерских, и в акторських классах под керівництвом Кобринского народжувалася майстерність, вызревав талант. Обдарований педагог докладав максимум зусиль, щоб підготувати для театру справжню еліту. завжди всегда внушав, що ми должны беречь свобод. Якщо ви будете бормотати, бормотать, вот, займаєтесь, це для того, щоб розвивати ваш апарат. Но когда вы говорите человеком, когда вы на сцене будете, когда вы репетируете, когда вы приходите где-то в гости, во всем, вы должны выговаривать каждое ваше слово. Для чего слово рождено? Видите, каждое слово имеет и начинал говорить счастье, как вам сказать, любовь, добро,

он уделял очень большое внимание сословесному действию, культуре слова. Он в него учился, это вошло в наше сознание, в нашу душу, в наше сердце. И без этого нельзя, потому что слово – это инструмент, при помощи которого мы передаем свои мысли и чувства. Но вообще очень любил украинскую мову. Очень часто говорил, давайте посмотрите на значение украинского слова. Вот, например, туга говорит. Вот слово «туго» украинское. И русское слово тоска. В этом слове тоска доска и больше ничего. В слове туга такой глубокий эмоциональный смысл. Мы пришли как-то и говорим мороженице, которая на углу торговала, приходим говорим: Тамар Михайловна, здравствуйте. Пожалуйста, дайте нам вот самый дешевый. Вот этот, который 24 копейки. Она, ну понятно, театральное училище пришло. И пришли, и Григорьевичу все это показали, как мы это сделали. Он говорит, дети мои дорогие, так так и должно быть. Вы кругом будете входить и кругом должны говорить. Ух ты, вот как артисты разговаривают, вот так надо разговаривать всем. Беречь слово. Он был ходячий энциклопедией. Помимо человеческих качеств он был удивительно образованнейший человек. Именно образованнейший. Он настолько пользовался авторитетом как режиссер и как э -э человек, что его как губку впитывали. Ілля Кобринський народився у 1906 році і все життя пропрацював у Дніпропетровську. Закінчивши гітіс, 29-річний режисер почав працювати в театрі і паралельно викладати у театральному училищі. Ми були влюблені в нього. ну, Просто ми його, по-моєму, даже обожнювали, Всі любили. Ілля Григоріч іде. Ілля Григоріч Кобринський… Мама Жана Мельникова наприкінці 40-х років працювала у їдальні театрального училища. Юнак був частим гостем закладу. Майбутні актори добре знали сина тіті Ані і охоче спілкувалися з ним на перервах. Кобринський мав ось ось війти до зали і розпочати заняття. Артистична молодь захопилася бесідою, і коли педагог був уже майже на порозі, ледве встигли замотати малого з вулиці у тренувальний мат. Ілля Григорович ні про що не підозрюючи, розпочав заняття. Он, значить. Сначала перчатки снимал. Это целый, целый этюд. Снимал перчатки, пауза. Мы все стояли, пауза, перчатки. Потом снимал головной убор. Потом пальто аккуратно его складывал. Прокал его аккуратно на стол. Мы сидели, заворожил нас. Мы как все это делать? Потом мы вынимал очки. Профукивал их. Протирал платком. Смотрел на нас внимательно и делал такой жест. По этому жесту мы поняли, что нужно делать. Ну, я там лежал, лежал, оно шпыльное. Там же ребята и сальто крутили, и фляки, и кувырки, эти сакульбитые. В общем, я пару раз как чихнул, пыли наглотался. Я уже не мог там лежать. Весь курс начал хохотать. А Илюша... Это мы вот так ласково, ну, как студенты, и я потом. Говорит, а что это такое у нас? Как это? Ну, раскатали меня. А я весь в пыли, весь в этот самый, ну, испачканный. И начали репетировать. Он меня не выгнал. Жан Сан Мельников, это был любимый ученик Илья Григорьевич. Мы все ходили в массовых сценах, вот У тадам багато йшло масових спектаклів. Ми ходили в масовках, а Жан вже грав ролі. дуже хорошу роль. де чоловік проявляв якісь способності, он завжди був жилаєми і всі окружоний заботи і вніман. Свого часу таку турботу і увагу до незнайомого катеринославського хлопчака Ілюші проявив один з патріархів російського класичного театру, який з гастролями приїхав до провінційного українського міста. в театр Екатерина Слав приезжали многие театры. Они сюда приезжали на гастроли. И вот однажды приехал МХАТ, Екатерина и МХАТ. И пришли в училище, в котором он уже занимался, Илья Григорьевич, и просят в массовку несколько человек, чтобы им дали. Они массовку свою не привезли. Я пойду. І я гріоч говорит, і с ним що мальчишки собрались такие, Ну мальчишки молодые, там лет по 15-16, наверное, так було. Он нам рассказывал. І собралась с нас молодеж, і ми прийшли. Це була вистава на дні. Станіславський виконував одну з головних ролей і виступав у якості режисера. Масовкою Метр керував особисто. Я рад, что вы пришли, дети. Надо вам будет на палатах лежать там, на полу, может, кто-то спит. Нищие люди, бедные, светливые. Там каждый себе нафантазирует, какой образ вы хотите. А этот кубринский вид, будьте любезны, а можно нам, допустим, чтобы вы друг у друга там вырвали какую-то сумку, украли у него. Они же воришки, а я украду эту сумку, а вот там из этой сумкой поборемся. Можно? Он говорит, ему так понравилось. Станиславску засмеялся, он говорит, да, конечно, попробуйте, я посмотрю, а потом позволю вам сыграете или не сыграете. Он тогда подошел к каждому из нас. Нас было, говорит, восемь человек. Взял за руку, поблагодарил и говорит, спасибо вам, что вы пришли и откликнулись на нашу просьбу. Спасибо вам. Вам спасибо. Вам спасибо. Всех обошел, поблагодарил. Цю зустріч Кобринський запам'ятає на все життя. А вже, будучи режисером, він стане послідовником школи Станіславського, з притаманним їй психологізмом, єдністю художнього задуму, що підпорядковує собі всі елементи спектаклю, цілісністю і цінністю акторського ансамблю. В кінцевому результаті, як учив і Станіславський, що актор повинен забути про драматурга, про режисера, присвоїти, привласнити все собі, тоді буде правда, тоді буде. Вы должны любить своего партнера прежде всего, а не думать о себе, вот я так сыграю, я буду вот такой хороший, нет. Вы думаете, вот смотрите, кого вы любите, вот вашего партнера, вот какие у него глаза, как он на вас смотрит, как он говорит с вами. И отвечаете ему тем же уже, понимаете? Вот вы должны одну партнер, другой партнер, всех любить. Добром носитися друг к другу это прежде всего, тогда это все перейде в зрительний зал. Я вам скажу: він був талановитий тим, що він рахувався з талантом іншої людини. Він ніколи не гнобив, він ніколи не інтонірував. Він всіх задіював, він всіх. заражав своєю фантазією, своїм замыслом, і всі ставали вінтиком у его руках, думаючи, що вони головні. Авторитет Кобринського ширився театральними помостами Дніпропетровська. Ілля Григорович працював і в театрі Шевченка, і в театрі російської драми імені Горького. І там, і там йому довіряли посади головного режисера і навіть парторга. Кобринський був в своєму роді унікальним. Він ставив блискучі вистави та відкривав нові таланти. І сидів він не зліва, а справа. Якщо дивитись на сцену, завжди сидів справа і. Коли на нього поглянеш сцени, так ніколи не можна дивитися в зал, а так на нього поглянеш зі сцени, він завжди сидів задоволений виставою, акторами. Тон ще був і актерський режисер. Он мог в з актер характер. І он любит їх. Это у него большое качество было, такое любви, самоотдачи этой. Когда вот я должен был играть Олега, его жена Екатерина Михайловна Шершнева, они меня пригласили домой. Пригласили домой, вымыли меня в ванной. Я в ванной не имел понятия. Мы жили в коммуналке, ну, много соседей, общая кухня. И ванная была тоже общая, но настолько грязная. И Леша, зная мое. Вот такое вот существование, мою жизнь в этой коммуналке. Они меня пригласили домой, вымыли. Людські і професійні якості Іллі Кобринського підкорювали людей навколо. Його хотіли бачити в своєму складі численні театри. Однак, режисер був переконаний, що створити професійний театральний ансамбль неможливо, перебігаючи з театру в театр. Майже 10 років з 1935 по 44 Кобринський ставить успішні спектаклі в театрі Шевченка, але раптом несподівано для всіх опиняється на чолі трупи театру Горького. Его перебрасывали то в один театр, то в другой театр. Здесь он ставил много тоже классики и русского, украинского. Талант Старицкого он ставил здесь на русском языке. Вот. И в украинском э, он ставил власть тьмы на украинской мові. Після шести років у театрі російської драми прізвище Кобринського знову починає фігурувати на афішах театру Шевченка. Я часто замислювалася, чому він, досягаючи такого високого результату, раптом мав залишати театр и йти в інший театр, або взагалі не працювати. І був доведений до того, що навіть лежав у лікарні з нервовими перенапруженнями своїми. То ли это комитет госбезопасности, то ли где-то он что-то оговорился. Этот конфликт подорвал его здоровье, что он лежал у нас есть такая Игрень, ну, психушка. Когда он вышел из этой больницы, он недолго лежал там, ну ему надо было вот это вот восстановить, стресс этот. Как что я не могу сказать. Но знаю, что власти его не миловали. Вдруг. Илья Григорович, мабуть, досягав такой высоты, яка была кому-то с силу, Тому його, мабуть, підсікали, я так думаю, це мої такі роздуми. І все робили для того, щоб він далі не працював. Коли мабуть, набував український театр такого, такої вершини, його перетягали в російський театр. Тоді він в російському театрі робив аншлаги, робив черги. Было ужасно то, что иногда в руководстве вот появлялись люди у нас. У нас было много положительного при советской власти. Мы же воспитывались комсомолом, понимаете, поэтому нам это дорого было все. Но когда приходили в руководство дураки, люди безграмотные были и такие. Они совершенно были далеки от профессии, какой они начинали руководить. Как это прийти в культуру и не читать Толстого, не знать Чехова, не знать Борького, не знать Шевченко? Ну как можно было? Человек это не читающий, не знает ничего, не понимает. А он руководит Кобринским, Ильей Григорьевичем, этим эрудитом. Однажды ему крупный партийный деятель сказал такую жуткую фразу. Кобринский, ищи самое глубокое место в Днепре. Значит, сильно это переживал. Это сказалось на его психике. Но все равно он пережил это, выдержал. Сохранил юмор, смеялся. Хорошо пел романсы, пел песни. Украинский жертва. Я уже любил такие песни. Того же «Рама уже, уже крой дорога». Ось от виноград, Кочерява вишня. І так, взагалі, в українському театрі мені он любил даже більше роботи, ніж здесь. Саме в театрі Шевченка у 1951 році Кобринський ставить виставу, яка приносить йому сталінську премію. Спектакль за п'єсою Любомира Дмитерка Навіки разом на театральному сленгу звали Дацьким. Тобто приуроченим до певної державної дати, а саме до трьохсотріччя воз'єднання України з Росією до ювілею по всій радянській імперії поставили безліч вистав однак головний приз дістався дніпропетровським театралам на чолі з Іллею Кобринським. І критики сходяться в тому, що не за вірно підданство, а за те, чим вирізнялись усі вистави віртуозного режисера: живі характери, щирість і глибину переживань, логічність та розум. когда сейчас думаешь о нем, так думаешь, Господи, простая еврейская семья. Как мог он быть таким богатым внутренним человеком в смысле культуры, театроведения, музыкальности? Он все оперы знал. Он наполнен был полностью всем, все, что касалось культурного образования вревноважен. Спокойный Начитанный Его внутреннее состояние Это очень интеллигентный Эрудированный человек И Есть там какое-то загадочное Духовное начало у нем. Он действительно думает Вот он не позирует. У него не было вот этого Что позировать Это естественно Я верю в то, что он думает В этот момент он думал У 60-му році Ілля Кобринський отримав звання народного артиста УРСР. На жаль, хвороба вирве його з улюбленої професії, і останні кілька років життя режисер проведе вдома під невідступним наглядом люблячої дружини, заслуженої артистки України Катерини Шершньової. З його відходом у 1979 році закінчиться ціла епоха Дніпропетровського театру. Таких режисерів раз два обчувся. навіть не раз два пять Раз, два і обчус. З 2006 року у Дніпропетровському домі мистецтв вручається щорічна премія у галузі театральної режисури імені Кобринського. Мистецтвознавець Валентина Слобода одна з ініціаторів премії. Я хочу сказати, що приходять молоді режисери, вони не знають, хто це, Мені, наприклад, від цього больно. Знаєте, як то у Чехов у саді там фірс говорить. Раньше вишня была пряная, сочная, теплая, хорошая. Харька поводили. А сейчас он спрашивают: есть такая? Нет, сейчас нет. А почему? Секрет знали. А где же сейчас секрет? Забыли. Секрет забыли. Так и у нас. Что-то мы забываем. Но сегодня вот у нас гастролеры приезжают, наши театральные коллективы не встречаются с гастрольными коллективами. Это ну, воспринимается, как будто люди просто приехали получить деньги. Вы ну, знаете, укос. Поехали в провинцию, ну вот мы там чего-то получим. То тогда это был обмен людям. Интересно было, чем вы живете. Вот у вас поставлен этот спектакль, у нас. А как вы к этому шли? Какая сверхзадача? И вот это вот желание проникнуть в лабораторию творческую, оно шло от него. Он был человеком очень эрудированным знающим, начитанным. Для нас это было очень необычно. Его любимые слова были по отношению к нам такие. Режиссер должен знать, знать, знать и знать чтобы уметь. Я вот сейчас много думаю иногда, как надо быть режиссеру интеллектуально образованным человеком, если этот Человек не понимает, не знает космоса, не понимает этого неба, не, счит, не понимает, что такое звезды, не интересуется природой, не знает, откуда это все, не интересуется психологией, философией. Понимаете, значит, он не может быть режиссером. Режиссер пришел, он должен знать все. Илья Григорьевич всегда старался о сценическом действии говорить, опираясь на разных авторов. Вот по Брехту это было так, а по Станиславскому так, а вот там по Варпаховскому совсем другое. Он их всех знал лично, а не просто по книжкам. Он обязательно ездил на все премьеры. И когда приезжал, он говорил, да, тебе там, Гриша, надо поехать посмотреть то-то. Ты на правильном пути, но тебе там не хватает того-то и того-то. Целое заседание режиссерской лаборатории, которую Илья Григорьевич сдается шестрой, В спілці театральних діячів, От, і бачите, ось він з режисерами. Вони розбирають стенограму вистави якоїсь, саме записані режисерські ходи. такі. Фотографія дуже унікальна. Це про зустрічі з колективом Московського театру, який у нас був на гастролях Малого театру. І тут Єфремов, і актори. З того боку, Ілля Григорович, ініціатор цієї зустрічі, він її веде. А це голуба е, вітальня театру Гурько. Сидить тут дуже багато людей. І вони слухають ці роздуми. Це роздуми знову ж таки, не такі, знаєте, як виступають на мітингу. Ми приїхали підняти ваш дух, ми покажемо вам, як ми там построїли. А це були чисто професійні розмови, які допомагали зрозуміти місце театру от на той час. Театральний журналіст Тетяна Абрамова у статті про Кобринського писала: не дивлячись на швидкоплинність театрального мистецтва, котре лишає по собі хіба що афіші, програмки, фотографії і спогади театралів, діяльність Іллі Григоровича не втратила свого значення і досі, адже майже в кожному з дніпропетровських театрів і в багатьох інших, навіть за межами України, є його учні або актори, які працювали з ним, і які свято пам'ятають науку свого режисера і вчителя. Вообще, любовь в ученика к в учителю, мне кажется, одно из самых сильных чувств. Потому что возникает некое духовное единение, а особенно когда ты уважаешь человека, то он в памяти твоей остается навсегда.